Украина без рыбы может остаться. Пока предприятиям не позволили выловить ни одной рыбины, в следующем году Министерство агрополитики до сих пор не определило квоты на промышленный вылов. Если документ не подпишут, без работы могут остаться больше 30 тысяч человек. Сегодня рыбаки пришли к министрам. Как это было и что пообещали, знает Александр Махов. С самого утра у Министерства агрополитики собрались сотни рыбаков со всей страны. Вышли на протест, потому что чиновники до сих пор не определили квоты на промышленный вылов рыбы в 2015 году. А без этих лимитов работа не начнется. Каждый год нам выдается квота на определенные виды рыбы. Мы должны ее выполнить. Нам в этом году не подписывает Министерство квоты. При этом оно не обрунтовывает свое. Ну, то есть, почему? После двухчасового ожидания к митингующим так никто из Министерства министерства не вышел, тогда рыбаки перекрыли Крещатик. Работу рыбака! Работу рыбака! Мы претендуем, чтобы они дали квоты тем людям, в которых есть рыбстаны, в которых есть суда, в которых есть рыбопримольные пункты, которые работают закона на законных подставах, которые сплачивают податки. Мы это только просим. Только после этого в министерство пропустили инициативную группу. Переговоры длились час. После замминистра заявил, квоты не выдали, потому что обнаружили коррупционные схемы. Где конкретно и кто виноват, не сказал. А чтобы не оставлять людей без работы, пообещал, лимиты подпишут до конца года. Но на всех предприятиях проведут тщательные проверки, будут искать коррупционеров. Все будут квоты на рик. Але є сигнали від правоохоронних органів. Вони будуть відпрацьовані. І лише у разі, якщо буде підтвердження по цих сигналах наявності корупційної рії, будуть внесені зміни і лише в тій частині в частині тих підприємств, по яких вони підтвердять. Це Рибаков устроїла. Учасники акції розошлісь, но пообіщали повернутися, якщо квоти не підпишуть завтра, послезавтра Якщо нас обдурили, наступний раз буде трошки все пожорші. Олександр Махов, Роман Рамус, Сабиття Канал Україна.